И поэтому сегодня я так верю, ну, аналогов этому нет изобретению. То есть, вот что бы ни было изобретено, да, оно будет изобретено из уже существующего. Но я, конечно же, продукт изучил, прежде чем начать его применять, потому что я уж как врач, но не буду вот так кидаться на все, что попадается. И не знаю, люди говорят об этом или нет, но на настроение влияет. То есть у тебя повышенное настроение. И буквально на второй день я вот как будто другой человек, на второй день. То есть вот эти симптомы полностью ушли, которые у меня были. В общем, очень здорово. Я нигде не чувствую себя больным, вообще ни в каком месте. И я просто хотел бы вот просто людям сказать, которые, ну, может, будут нас слушать, что среди множества количества БАДов, пожалуйста, вот выделите, как бы не выплесните ребенка с мутной водой. Ну, я, значит, вот выяснил, как его нужно принимать, то есть с витамином С, и вот это я все соблюдал. То есть с утра натощак, запивая водой до еды, и потом, значит, я, но не дольку лимона, а просто либо я сделал сок овощной через полчаса, вот, либо лимонную воду там с медом, ну, пил лимонную воду вместе с синтезитом или после синтезита. Вот. И буквально сегодня у меня, наверное, шестой день всего лишь приема, шестой день. Но я, конечно же, продукт изучил, прежде чем начать его применять, потому что я уж как врач, но не буду вот так кидаться на все, что попадается. И мне нужно было научное обоснование. Все-таки я по профессии врач, хотя сейчас я руководитель христианской миссии и вот, да, на пенсии. И, значит, после первого приема, ну, вот ожидать, что продукт подействует сразу, это же, конечно, ну, ни у одного БАДа такого нету. Вот. А здесь первый день я прислушался к своему организму, но ничего такого не было. Все началось на второй день. То есть, вот я должен сказать, что у меня до этого были сильная слабость, то есть просто непонятная слабость. Я просто ходил такой вялый, не хотелось делать ни упражнений, ничего. Ну, то есть, вот такое состояние было какое-то полуболезненное, еще и холодно было, и проблемы у меня были с пищеварением. То есть, вроде съешь немного, а чувство тяжести в желудке, оно сохранялось. Вроде кушать хочешь, да, а не можешь, потому что такая проблема натянулась. Вот. И я, ну, как верующий, конечно, своей веру применял и все. Но вот здесь я знал, что это должно подействовать. Вот у меня была вера, что это подействует. И буквально на второй день я вот как будто другой человек. На второй день. То есть вот эти симптомы полностью ушли, которые у меня были в течение, может быть, 3-4 месяцев или даже больше. То есть вот пока вот эта пандемия была, это все меня преследовало. И здесь буквально это не уменьшилось, да, не на снижение пошло, а вот ты проснулся, и этого нет у тебя. Вот это очень круто. Ну, в общем, мой случай, конечно, мой случай из ряда, что очень быстро все произошло. То есть это тоже, ну, для тех, кто будет пользоваться, для них будет подспорьем, потому что, ну, как бы, если у тебя изначально был хороший иммунитет, а я все-таки обращал внимание на иммунитет, я где-то с 2012 года, у меня были проблемы с грудным отделом позвоночника, и я начал вот использовать здоровый образ жизни. Я обращал внимание на солнце, воздух, значит, питание, физические упражнения, но все равно чего-то вот, ну, всего не хватает. То есть, и было такое понимание, что должно что-то прийти еще. То есть, вот я однажды просмотрел ролик христианский с одним пророком, который предсказывал, что очень скоро должно появиться инновационные продукты, которые фактически, ну, уничтожат вообще саму угрозу рака и болезни Альцгеймера. То есть вот он назвал 2 диагноза, которые в первую очередь человечество скоро вот победит при помощи этих продуктов. Я вот ждал, что думал, ну, если я верующий, то Господь должен дать это изобрести все-таки в России. И я ждал этого изобретения. То есть для меня вот это было совпадение вот моих ожиданий.
И в чем я увидел инновационность? В том, что здесь, значит, я понял, что все БАДы, они состоят из естественных продуктов. То есть это вот если супербады, суперфуды, вот самые крутые, какие ни возьми, они все равно сделаны из обычных микроэлементов. А все, ну как бы весь мир, он стареет. Он стареет. И когда вот был потоп, было изменения вообще в геологии произошли, изменения в природе, изменения климата. И вот этот вот распад, ну, существующий распад, он ускорился. Этот как бы второй закон термодинамики. Все подвержено энтропии, все подвержено распаду. Нет сегодня эволюции. То есть я не верю в эволюцию, я верю в креационизм. Я верю, что ничто не улучшается, а все ухудшается. И вот должны быть такие изобретения, которые вернут нам вот эти микроэлементы, можно сказать, до потопного периода. И вот Библия, она описывает людей, которые жили 900 лет, Александр. То есть Адам жил 930 лет, там его потомок какой-то в четвертом поколении, по-моему, Мафусал жил 967 лет, это был уже самый известный долгожитель. Остальные жили там по 800 лет и там по 920, в общем разные. То есть точные цифры приводятся. Ну, поскольку я верующий, я верю в авторитет Библии. Я верю, что все это не сказки. Вот, я узнавал, что ну, вы ссылаетесь на китайских вот изобретателей, которые тоже давали секрет вот этих вот продуктов, которые они использовали в китайской медицине, что они скрывали этот секрет даже от императора, хотя давали ему пользоваться, но тем не менее они открыли нам секрет, что это сделано из, как бы один элемент получен из другого элемента. То есть вот то, что, я верю, Бог дает людям, это Он дает людям переделать уже существующее. Сам Он творец, но нам Он дает переделать существующее. И для этого Он открывает вот эти возможности, ну, находит как определенных ученых. Вот. И вот здесь, как бы, я так понимаю, этот элемент железа, то есть это, не помню, какая соль железа, лактат, по-моему, да? Цитрат железа. Цитрат железа, то есть это необычное, то есть это необычное железо, то есть оно фактически, то есть организм получает вот это сочетание, вот этих сочетаний изотопов железа, которых уже сегодня практически не существует. И вот и мы возвращаемся в эти условия идеального сочетания, которое Бог установил еще до потопа, то есть еще в Эдемском саду, когда люди жили очень долго. Это как раз секрет вот этих микроэлементов. И поэтому сегодня я так верю, ну, аналогов этому нет изобретению. То есть, вот что бы ни было изобретено, да, оно будет изобретено из уже существующего. И вот из того, что у меня произошло, вот смотрите, мне 62 года, я отжимался где-то, сейчас скажу, с большими усилиями 25 раз. 25 раз отжимался. Вот уже вот вчера я решил отжаться уже на рекорд пойти. До этого я отжался, значит, 35 раз. Позавчера, вчера я отжался 44 раза. Почему 44? Потому что на 45 меня просто не хватило. Но при этом я, когда отжался, вот каждый раз, когда я отжимаюсь, разницу я вижу в том, что как будто бы вот молочной кислоты, она быстро исчезает. То есть у меня нет боли мышц, у меня нет утомляемости. Я эффект получаю какой-то странный, в хорошем смысле, что после вот этого упражнения, подхода, мои мышцы наливаются новой силой, и они хотят повторить этот эксперимент. То есть я язык не высунув, не дышу, как раньше это было. Вот сбегаю, я на 12 этаже живу, там по лестнице сбегаю на 12 этаж. И, в принципе, я тоже очень интересную информацию выяснял у вас, что вот эти вот, здесь, значит, происходит, что эти элементы, они резко дают организму возможность вырабатывать вот эти молодые стволовые клетки, недифференцированные, которые являются источником для всех наших здоровых тканей. И вот эти стволовые клетки, получается, в 10 раз у нас в 10 раз меньше, чем у молодых, у пожилых. А у молодых у них
у нас в 5 раз меньше, чем у молодых, а у молодых в 10 раз меньше, чем у детей. Вот, то есть, таким образом, то есть нам надо вернуться, вот если мы вернем себе возможность синтеза стволовых клеток вот этим необычным путем, то фактически мы вернем себе эти условия Эдемского сада. И есть даже вот, ну, такое пророчество у нас, ну, крестьянское предсказание, что те люди, которым сейчас за 50, пусть готовятся прожить до 100 лет. То есть им такая возможность предоставится. Как, я не знал. Потому что все говорило в обратном. Потому что наша природа, она ухудшается. То есть экология ухудшается. То есть это же все строительный материал. Это как битый кирпич. Тебе предлагают битый кирпич, из него давай строй хорошее здание. А как построишь? То есть фактически вот эти все ешки, все ГМО, это все, ну, как бы далеко не на пользу, оно увеличение онкологии. Я вот, кстати, вот маленький, я интересовался уже натуропатией как врач, да, с 2012 года. И вот интересный такой факт, что на 100 тысяч населения в 1912 году был всего один случай рака на 100 тысяч населения. А сейчас каждый четвертый. Вот. То есть что изменилось? Люди изменились? Нет, просто изменилась среда обитания, который нам Бог, он сотворил ее идеальной, и то есть люди ее испачкали, люди ее загрязнили. То есть Бог-то ничего не менял. И поэтому нам нужно просто помочь себе вернуться как бы вот в эти условия. И ну вот без этого, конечно, продукта мы бы не имели этого прорыва. Поэтому я очень прям вот благодарен вам, благодарен Богу за то, что есть такая возможность. И я реально свои вот эти вот результаты могу сказать, что это буквально второй день, потом слабость исчезла, то есть я стал отжиматься больше, и ну, самочувствие улучшилось, да, в общем, такая бодрость пришла. В общем, очень здорово. Я нигде не чувствую себя больным, вообще ни в каком месте. И вот я стал размышлять над этим, как же он все-таки действует, да, и вот он, я так понимаю, он просто ускоряет все эти процессы, вот даже на, как говорится, на волновом уровне, не только материально, потому что я не материалист, все-таки я верующий, и я верю, что этот синтезит, он влияет даже вот как-то на тонкое, то, что мы называем тонким миром. То есть он не только в естественном мире работает, то есть Бог дал нам жить. То есть как мы духовные существа, в отличие от животных. И поэтому Бог дал нам взаимодействовать с тонким миром, с духовным миром, миром ангелов. Вот. И вот эти элементы только могли нам это предоставить. Вот почему люди стали терять эту возможность сверхъестественному, возможности, ну, то есть к здоровой и долгой и счастливой жизни. Вот. Поэтому это влияет, вот, ну, как бы объяснение, почему это влияет также на настроение. Не знаю, люди говорят об этом или нет, но на настроение влияет. То есть у тебя повышенное настроение. Это очень здорово, это очень хорошо. Ты в таком в мире находишься, в радости находишься, в покое находишься. То есть люди, наверное, все-таки это отмечают. Что я еще увидел? То есть сон, конечно, стал сокращаться. Высыпаться я стал быстрее, да, и раньше я такое замечал, когда, ну вот, я где-то, у меня был эксперимент с сыроедением. То есть сыроеды вот знают такой же эффект. То есть они, можно сказать, за счет того, что они питаются живыми продуктами, они получают живые ферменты, но у них есть большая проблема. Они недополучают многих витаминов, которые есть в вареной пище. Поэтому сыроедение не является решением проблемы. То есть нужно все-таки, чтобы какая-то инновация произошла в самой, даже вот в самих вот элементах. И ну, для меня вот это, ну, как бы я ждал этого. Я верю, что это произошло, и я верю, что ну, как бы Господь даст еще другие какие-то изобретения. Я не знаю, из какого элемента он сделал, но это, я думаю, правильный был выбор, потому что все-таки железо является элементом гемопоэзы, где вот он строен хелатный комплекс вот этого гемоглобина, и из-за чего, кстати, кровь окрашивается в красный цвет за счет вот именно железа, она окрашивается в красный цвет. И это как бы, ну, вообще всегда символ жизни, это перенос кислорода. И там, где ткани насыщены кислородом, а именно, ну, вот такое первозданное, я бы его назвал, первозданное железо, оно как раз-таки вот этим, ну, задачам отвечает.
что оно максимально будет насыщать наши ткани кислородом. И еще, знаете, я не знаю, вот звучало ли у вас, ощелачивать нашу среду, то есть наше тело. Потому что наше тело должно быть где-то в районе в общем. То есть не все, там есть разные среды, есть мозг, есть, значит, кровь, но в среднем где-то 7,34 pH. Вот это наша среда. И в этой среде, то есть гибнут раковые клетки, гибнут паразиты, гибнут инфекция. И я вот так понимаю, что вот это, синтезит, он очень быстро восстанавливает иммунитет, очень быстро восстанавливает возможность, здоровый иммунитет. То есть у людей есть иммунитет, но он нездоровый. Вот эти иммунные клетки, макрофаги, фагоциты, они же заточены на вот такой вот принцип свой-чужой. То есть они распознают какой-то элемент, либо свой, либо чужой, и потом либо они его, значит, связывают в иммунный комплекс, относят куда-то на периферию, там, из-за чего образуется вот этот подкожный жир лишний, там остеофиты в позвоночнике, образуется там глаукома, там катаракта, явления вот эти, помутнения хрусталика. Это все шлаки, токсины, которыми организм напичкан. И вот это железо, оно справляется с этим, тем, что оно дает иммунитету вот этим возможность продуцировать именно здоровые иммунные клетки. Потому что у многих эти иммунные клетки, они очень слабые. И они не распознают многих вредителей. Вот сегодня, значит, мы переживаем эту пандемию. И почему многие страдают? Почему многие вот эти тяжелые формы? Потому что их иммунитет не распознает вот эти вирусы. То есть не вирусы уничтожают организм, а люди в основном погибали из-за собственного иммунитета. То есть их собственный иммунитет, не видя вот этих вирусов, но видя, что что-то происходит не то, он начинал как бы стрелять по всем, да, и убивал своих. То есть это называется как бы аутоиммунная реакция или цитокиновый шторм. То есть люди погибали из-за цитокинового шторма больше, чем от чего-либо. Вот. Это проблема слабого иммунитета. Вот, а первопричина этого то, что его иммунные клетки начинают распознавать вирусы на самом начале. Вот почему дети не болеют? У них еще не испорченный иммунитет. Их иммунные клетки распознают вирусы прямо сразу же, на подходе. А у взрослых не распознают, они их пропускают. Из-за этого у них очень запоздалая реакция, и эта реакция еще да и неправильная. То есть там аутоиммунная реакция. То есть там он уничтожает как вирусы, так и свои клетки. Просто он как слепой, как бы, которому дали автомат. Да? Вот что значит иммунитет у человека, у которого организм, как бы, можно сказать, такой загрязненный шлаками, токсинами, такой неправильной пищей, так скажем, да, вот, и вот поэтому, то есть здесь вот из-за того, что мы видим результат того, что все-таки иммунитет увеличивается, я так понимаю, что в первую очередь, кстати, откликаются иммунные клетки, потому что иммунные клетки, они обновляются быстрее других клеток, то есть это самое быстрое обновление, и первое, что организм всегда отмечает, чем он реагирует на правильный какой-то продукт, это всегда откликается иммунитет в первую очередь. То есть, например, клетки кости, они вообще там через 14 лет замещаются полностью. То есть есть разные клетки, которые заменяются, у них разный срок замещения. Клетки печени за 180 дней, а вот клетки иммунитета буквально несколько дней, все и новые клетки. Вот, и они быстрее всего реагируют. Это очень здорово, очень классно, потому что мы можем очень быстро увидеть вот этот результат. Вот мое объяснение такое. Вот. И тут просто если смотреть во всю глубь, то здесь просто это вот сочетание тех изотопов, которых фактически нет на Земле. И просто это очень здорово, что вот получилось это синтезировать. Я слышал, есть какие-то такие продукты, американские, которые тоже влияют на синтез стволовых клеток, именно собственных. То есть нам не нужны же чужие стволовые клетки, потому что у людей очень многие проблемы с пересадкой этих стволовых клеток, потому что чужеродные ткани, несовместимость. А здесь как раз вот такие модуляции собственных, это самый как раз таки вот такой нормальный, хороший путь.
и путь к омоложению. Вот почему, кстати, у людей, я читал, что у людей, значит, седые волосы становятся темными, да? То есть я верю, что и морщинки будут разглаживаться у женщин. То есть если, например, для женщин очень важно и не иметь морщинок, так вот, если они узнают эту информацию, что синтезит влияет именно на вот эти процессы омоложения при помощи, за счет увеличения синтеза собственных стволовых клеток, то морщинки там будут исчезать. Это вот почему это не просто ты проживешь долго, а ты проживешь долго молодым именно. Вот в Библии, знаете, есть такое, что Моисей, когда ему было 120 лет, у него зрение не притупилось, слух не ослабел, он был силен еще держать оружие, воевать. А, например, у Авраама жену пытались взять в гарем, когда ей было 75 лет. Ее в гарем взяли. То есть люди, они выглядели молодыми. То есть мы не должны думать, что там они состарились и старичками жили. Они выглядели молодыми, живя уже по 400, 500 лет, 600 лет. Ной, когда ему было 500 лет, родил детей. Вот, то есть репродуктивные функции сохранялись. Вот поэтому в последние последнее время мы видим, как и среда вроде против нас играет, да, все ухудшается. Но в то же время есть параллельно очень хороший процесс. Вот эти инновационные изобретения, которые нужно не пропустить. И я просто хотел бы просто людям сказать, которые, может, будут нас слушать, что среди множества количества БАДов, пожалуйста, выделите, не выплесните ребенка с мутной водой. Если там вы нашли что-то неправильное, здесь вас разводили, то это не значит, что вас всегда будут разводить. Это не значит, что все будет неправильно. Почему много неправильного? Потому что среди фальшивок есть что-то настоящее. То есть никто бы не печатал, например, фальшивые доллары, да, если бы не было настоящих. Никто ведь не печатает, допустим, $300 380, номиналов $380. Все почему-то именно настоящие копируют. Поэтому среди вот этих подделок есть все и настоящие, нужно просто разглядеть. И я думаю, что мнение все-таки специалистов, мнение врачей по профессии на это тоже повлияет. В общем, я бы людям это советовал. Хотя вы меня не спросили это говорить, я лично от себя скажу, я это очень советую. Во-первых, я увидел это, результат уже, и я увидел объяснение этому. То есть для меня очень все ясное объяснение, научное объяснение. Вот. Слава Богу. Будем смотреть дальше.